Подожди. Вот она пошла. Мотор. Добрый вечер, в эфире Толковый печник. Ну, закончил я, так сказать, очередной шедевр. Вот, камин. Ну, осталась труба, но когда я залез на крышу, вот, я упал с нее. Там 4 метра было. В общем, короче, повредил коленный сустав, и теперь я на какое-то время в ауте. Поэтому пользуйтесь все страховками, веревками и прочее. Вот. Ну, подойди поближе, пожалуйста. Вот сейчас я покажу, что получилось. Вот, значит, ну, тут, значит, задумка такая была заказчика. Это проект Андрея Бавилева, краснодарского печника. Заказчик увидел фотографию, вот, на ютубе даже ролик. И он не знал, что это его. И я потом, когда начинал делать, тоже не знал, что его. Потом случайно узнал, что это его. Вот, в общем, все задумки тут воплощены. Ну, один в один, кроме того, что заказчик хотел побольше портал. Соответственно, вырос дымосборник, выросла по размеру труба. Ну и, соответственно, пришлось сделать подвод воздуха с улицы. Вот. То есть вот здесь вот дроссель. Вот, открывается подача внешнего воздуха, и чтобы во время горения, если в помещении воздуха маловато будет, потому что поток должен быть большой и тяга-то упадет, вот, и, соответственно, вот, открываешь дроссель и увеличиваешь поток воздуха. Ну, а потом в процессе горения надо смотреть, контролировать, и также, возможно, можно отключить. Но так как я первый раз ставлю дроссель и первый раз делаю подачу внешнего воздуха, то я пока в этом деле, скажем так, не спец. Спасибо Диме Косько. Дима, привет, за подсказки по подаче внешнего воздуха. Также спасибо Володе Демидову, меня консультировал по конструктиву, по размеру вот всех этих отступов, зазоров, да, вот здесь вот между внутренней части зуба, между краем зуба и внутренней частью арки. Вот, и по высоте, то есть как бы в таблицах, да, есть определенная по этому поводу информация, но ну, как бы вам сказать, практика показывает, что лучше эти зазоры делать больше. В данном случае у меня высота между, вот здесь вот между низом портала и зубом верхней частью по вертикали 172 мм, а вот здесь вот 151 мм между вот это расстояние. Хотя вся таблица требует 120, 130, вообще и таблица тоже бывает разная. Ну, осталась труба, как только состояние, так сказать, позволит, недели-две мне сказали в гипсе входить, а там еще посмотрим. Дальше будем делать. До новых встреч в эфире.